Они просто стояли и смотрели, а потом такое началось. Какая красота! В этой вечной зелени можно прекрасно покушать, поужинать. А вот это дом, где останавливаются всегда творческие люди. И смотрите, какой платан тут огромный. Как и говорил, здесь деревья очень берегут. Смотрите, какие вычурные формы у них. Ой, просто супер красота.